Чего только не сделаешь ради искусства. В новом платье залезла в эту лужу. Класс. Это вообще просто... Я в этом платье еще ни разу никуда не ходила. Одела его, чтобы в лужу в нем залезть. Нахулиганила и иду. Счастливая! Вообще! Залезла за забор, куда нельзя. Везде пролазила. Эти две оторвала. В платье в новом, в лужу. Классно! Вот это я понимаю, настоящая жизнь. Класс, какая красота! Хоть бы телефон не утопить. Вообще-то их рвать нельзя, но мне разрешили две